Взрывчатое вещество – это десятки, это сотни соединений, которые в основном содержат нитросоединения, обладают и токсическим свойством, специфического воздействия достаточно на, на организм человека и на организм животных. И теряют иммунитет, и теряют способность к размножению. В конечном итоге значительно уменьшается численность животных. А если речь идет о видах, которые редкие, с малой численностью, они просто ну они погибают, вымирают просто при массовом использовании взрывчатых веществ. Дополнительно получаем и загрязнение почв соединениями азота, хлороорганическими соединениями, солями тяжелых металлов. И, конечно же, в атмосферу выделяются целый ряд опасных э, веществ. Процесс горения, высокая температура, она тоже выжигает плодородный слой почвы. И почва, кроме того, что она ну, фактически теряет свою плодородную составляющую и теряет структуру под воздействием температуры и вот этой кислотной составляющей, но и плюс еще она теряет биологическую составляющую, которая является очень важной, а именно тот биоциноз э, ну, почвообразующих организмов, э, Организмов. Потому что сама почва – это живая, скажем так, структура, и она не может существовать без целого ряда организмов почвообразующих, которые поддерживают ее плодородность. Ну, тут речь идет, как и о растениях, с их корневой системой, задернованный этот слой, который создается. Также речь идет о таких организмах, как бактерии, грибки, и дальше это ракообразные целый ряд, мелких но таких древних насекомых как колембулы изменяется аль альбеда есть такое понятие способность поверхности отражать солнечную радиацию. То есть это тоже очень сильно влияет э, на климатические процессы, изменения ландшафтов, э, ну, я имею в виду в Одесской области. Если у нас еще на севере Одесской области можно было э, наблюдать фактически байрачные участки леса, да, то сейчас это лесостепь, то есть э, лесной зоны у нас уже нет. Это маленький участок лесостепи, вот, а большая часть существующей лесостепи, она сейчас уже даже э, не, не к степи относятся фактически полупустыни. То есть вот эти климатические изменения от вот этих двух градусов за сто лет для нашей части, я имею в виду для Одесской области, особенно для Бессарабской части, хватило для того, чтобы степи превратились фактически в пустыни. Специфика лесных пожаров показывает на то, что они имели антропогенные факторы. Выгорали у нас целые массивы и национальные природные парки. Ну, к примеру, Кинбургская коса. Она выгорела, ну, там осталось где-то сейчас, может, 20% сосновых рощ. И, то есть, более 80% уже, уже выгорело. И как раз причиной был обстрел, использование боевых взрывчатых веществ».